можно сделать для того, чтобы уменьшить проблему? Для, для того, чтобы уменьшить проблему э, в части э, чего? Да, о чем мы э, то есть э, патогенные структуры, чтобы уменьшить, э, значит нужно иметь приборное обеспечение специальное. Ну, а есть такие приборы, которые защищают лично человека от э, патогенных структур. Ну, в принципе, занимается этим в России. Да, в России разработана такая система. Я на Украине, я представитель этой организации московской, которая, так сказать, перспективы есть внедрить эти технологии в нашей Да, да, да. Ну, В ближайшее, время. ближайшее, уже сегодня, я уже сегодня, у меня многие обращаются с тем, чтобы можно было помочь человеку э, восстановить здоровье. Каким образом? Прежде всего нужно восстановить его ауру. Патогенные структуры влияют на ауру, и если аура пробита, вот, за последствием мобильных телефонов, телевизоров, компьютеров, вот, это все... А движение транспорта, движение а транспорта влияет? влияет очень сильно на э, природу в каком плане. Дело в том, что транспорт 40% всех загрязнений экологических, ну, в части парниковых газов, со 2 газов, это дает транспорт, э, который э, двигатель внутреннего сгорания. Да. Вот. И э, это в свою очередь приводит к повышению много транспорта появилось? В Черкасах появилось транспорта столько много, что уже на сегодняшний день одного жителя Черкас э, приходится автотранспорта больше, чем э, в любом городе Украины. Да. То есть мы такие бедные, я что не можем через дорогу пройти, стики в нас машин. Да. Все, большое спасибо. Да, да, да. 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 Да, да

Чуть -чуть это на все, на да. свет, там тенево. Так, давай. Так. Так. Это парк будущего. Mm -hmm. Парк, который э, планируется создаться в Сосновке. На э, площади э, около 40-45 гектаров, а может быть и все 60. Все зависит от отцов нашего города. Пора вернуть парк Сосновка в руки наших горожан. Для того, чтобы он выполнил программу оздоровительную, в первую очередь культурную. Ну и не для кого не, будем говорить, не секрет вот и не новость, то, что туберкулез наступает нам на голову. И буквально он каждую минуту уносит чью-то жизнь, и 4 человека по статистике заражается на Украине туберкулезом. Этот парк был одним из мощных э, лечений способ излечиться за короткое время от самых тяжелых форм туберкулеза. Вот что такое наш парк. И наша с вами задача поспособствовать тому, чтобы наше достояние, нашего народа, а не отдельных людей, которые разбогатели, вернуть этот парк Нашему народу для того, чтобы мы выполнили свою программу не только культурную, а еще и оздоровительную. Это очень важно. Я призываю всех граждан нашего города, которым не безразлично, где будут расти их дети, как они будут себя чувствовать в плане здоровья и в плане духовности, подключиться к программе восстановления парка Сосновка, который был известен еще до революционных времен и в 20-х годах и во время войны и после войны как один из самых лучших парков мира который излечивал такие тяжкие недуги как туберкулез бич нашего времени подойдите пожалуйста к стендам Уважаемые граждане нашего города. Уважаемые граждане нашего города. Подходите ближе. Сейчас проводится экотур. Сегодня в городе Черкасы. Меня зовут Наталья Вишневская, я координатор информационного тура. Климат меняется, время действовать. Сегодня в Черкасах проходит информационный тур. Общественные экологические организации, рабочая группа украинских НПО по вопросам изменения климата проводят информационную акцию для жителей города, а также в рамках информационной акции будет встреча с местными властями, посвященная проблемам изменения климата и их решениям. В ходе информационной выставки на улице идет, идет общение с местными жителями, собираются подписи к областной раде о снижении выбросов парниковых газов, а именно охране зеленых насаждений, развитию общественного транспорта, уменьшение потерь воды и энергии в жилищно-коммунальном секторе. Кроме этого, наш тур еще пройдет через э, Хмельницкий, через Ровно, через Львов, через Каменец Подольский. Цель нашего тура проинформер... ⁇ проинформировать местных жителей о проблеме изменения климата и о том, что каждый человек может сделать для того, чтобы уменьшить негативное влияние на климат. Мы предлагаем людям информацию о том, что существует 10 шагов для уменьшения э, негативного воздействия человека на климат. А это экономия воды и электроэнергии, это бережное отношение к окружающему миру, это использование энергосберегающих технологий, это сортировка мусора и многое-многое другое, с чем могут сегодня на, площадь, на театральной площади познакомиться жители Черкас.